Привет! Сегодня я хочу поделиться с вами рецептом, который помогает моим детям справиться с кашлем. Они недавно заболели, и чтобы облегчить их состояние, я решила приготовить этот полезный банановый коктейль. Я использую спелый банан. Он помогает смягчить горло и успокаивает кашель. Разминаем его в пюре. Можно размягчить их блендером. Если нет блендера, то можно просто вилкой. Вот такая кашица у вас должно получиться. Немного корицы и имбиря. Они улучшают кровообращение и помогают бороться с воспалением. Чтобы еще больше смягчить кашель, добавляем мед. Он натуральный антисептик и сладкий, так что дети с удовольствием пьют этот коктейль. И напоследок вливаем стакан теплого молока. Оно согреет горло и создаст комфортные ощущения. Я даю своим детям этот коктейль 1-2 раза в день, и он действительно помогает им чувствовать себя лучше. Обязательно попробуйте. Можете поделиться в комментариях своим рецептом. Всем пока, не болейте!